Привет-привет! Ловите от меня подборочку классных фильмов на вечер. Это будет ужасы и жанр триллеры. Первый фильм с названием «Улыбка», который вышел в 2022 году, жанр ужасы. Второй фильм 2016 года, жанр ужасы, жанр триллеры, называется он «Запрос в друзья». Третий фильм с названием «Привилегированные». В 2022 году вышла данная картина в жанре триллер. Четвертый фильм с названием «Еретик» 2024 года выпуска, жанр триллеры, также жанр ужасы. Завершает подборочку моих фильмов фильм с названием «Треугольник». Эта картина вышла в 2009 году в жанре ужасы, также жанр мистика. Очень классный фильм, кто не видел, обязательно посмотрите. От меня вам приятного просмотра, буду благодарна за подписку и лайк, и до следующей встречи. Пока-пока!